Садитесь поближе ко мне, дети почтенные. Расскажу я вам историю, случившуюся тогда, когда Аллах еще не дал возможность родителям вашим любоваться лицами детей своих. Тогда, когда страсти были великие, а солнце малое, тогда, когда жил султан один, много жен имевший, да не понимавший счастья своего Аллахом данного. Ты сохранился без меня? Твоя душа любви верна? Цветет ли роза без воды? Зайдет ли небо без дождя? Бывает ли без солнца день? Без ночи полная луна? Ты обиделся на друга? Не сердись, найди терпение. Вслед за болью снова радость, жизнь дарует награждение. Часто доброе забудешь, помню только злой поступок. Нужно ли думать о колючках, плод вкушая с наслаждением? Дружба — это дар бесценный, круг друзей терять не надо. Если ты разгневал друга, и спросить сыны прощения. Словно ветер в степи, словно в речке вода, жизнь пройдет, и назад не придет никогда. Будем жить, подруга моя, настоящим. Сожалеть о минувшем не стоит труда. О, господин мой! Служение тебе — единственная радость нашей жизни. Все наши песни, танцы, поцелуи для тебя. Однако не все жены достойны такой жизни. Ты, беспутница, пьешь, всем желающим тело свое продаешь. Ты сказала, блудница. Я совсем не такая, но ты за кого-то для себя выдаешь. Эх, женщины, козни дьявола, упаси меня, шайтан от злодеев. О, Роза, ты увяла раньше срока. Дитя, раскрыв глаза, широко закрыла их. И крепко спит в земле. Шепни мне, как очнулась там, во мгле? Где родинка на круглом подбородке? Где черный глаз? Где глаз газели кроткий? И потускнел смарагд горячих уст. И аромат волос уже не густ. Кому бы ты ни привязался сердцем, умрут, наверное, все, без исключения. Нет облаков, и нет затмения в мире, и не настал конец его свечения. Любовь создала реки, лужи, океаны и моря. Над ними небо из любви, луна и звезды, и заря. Над искренней любовью и страстями солнце, господин, он мира этого любви, великий властелин. Все видит Божий глаз, что делается в сердце. От истинной любви его не спрятаться, не деться. Он для любви создал надежду, веру, совесть. И каждому поможет написать любви, роман или повесть. Не хочу в уединении быть с тобою до рассвета. Неизвестности и в тайне, от врагов и от друзей. За грехи да будет кара, почему же за любовь? Вокруг меня все гуще злоба и гонение все сильнее. Взгляд мой, видящий мир земной, от тебя. Мир цветущий, как сад цветной, от тебя. Что же хочет султан от меня? Я хочу лишь тебя самой, от тебя. Твой блеск слепит мои глаза, ты же им даруешь свет. Мучение сердца и души мне радости сердечной слаще. Что проку в тонкости ума, когда тебя не оценить? Я знаю только лишь одно — ты мудрости извечной слаще. И дружба, и вражда с тобой, они по-своему сладки. Мне ласки дороги твои, но гнев твой бесконечно слаще. Не откажусь любить красавец и пить вино, и пить вино. Я больше каяться не буду, что бы ни было, мне все равно. Так сияй же, ночная свеча, привлекай мотылька. Близко утро и ночь, и сияние свечи не на вечер. Увы, немного дней нам здесь побыть дано. Прожить их без любви и без вина грешно. Не стоит рассуждать, мир этот стар и молод. Коль суждено уйти, не все ли нам равно? Не растите дерево печали, ищите мудрость в собственном начале. Ласкайте милых и вино любите, ведь не навек вас в жизни обвенчали.